У нас первое знакомство с Фрей. Смотрите, она хотела Фрейчка. Она хотела вам полащиться так же, как об кролика. Что уколол? Уколол это. Так, идет следом за ним. Ёжик колется, скажи. Обалдеть. Кошка хотела полащиться, а ёжик уколол. Все, Фрей, желание пропало знакомиться. Джамба, ну ты ж Фрей не обижай. Она тут главнее будет. Слушай, ты такой шустрый ёж. А он все равно в другую сторону. Мартышка красивая. Ну, лепасты. Ой, колючка еще такой. Ничего, мы его к ручкам приучим. Он, кстати, был самый колючий. Мы спокойно всех брали. А это такая с характером, мадемуазель. Бизит, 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 бизит. Так, курс на Фрею. Ну, кошка отнеслась отлично. Так, ёж заходит сзади. Все, уже меня обижает, да. Фреечка, обижает тебя ёж. Ой, потягушки устроила. Так, кошка не оставляет попытки познакомиться с ёжом. Ёж сбегает, Фрей. Тык-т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 ык ко мне. Ну, беги сюда. Беги, хорошенечко. Выйди, такой малышар. Ну, вот у него какие-то тут важные ежиные дела. Так, в обратную сторону. Немножко его развернем. Кто это? Фрей. На котенка не похож. Фрей со всеми дружит, кроме кота. Нашего кота. Так, ежик в уголочке. Фрей наблюдает. Бегает ёжик. Ну, ёж, конечно, шустрый. Обалдеть. Что, ты уже не прячешься? Уже немножко даже привык. Эй, ты, вертолет куда попёр? Курс прямо на кошку. Ну, видно, что Фрея хочет с ним поиграть, полащиться. Скажу, он колючий. Да, кошонба. Колючее животное купили. Зачем? Скажи, как же я теперь буду с ним играть? Что ты лапой? Лапой ты хотела? Нет, лапой не получится. Ну, не сможешь ты его потрогать, проверяет лапой, колючий осталось или нет. Колючий он, колючий. Кошамба. Ой, как фурикает. Ой, Бози так аккуратненько дотрагивается. Головой крутит во все стороны кошка. Смотрите, тут еж бегает она. Головой танцует. Нюхает.
Вы еще подружитесь. Он уже, как, кстати, меньше как-то, полчасика они тут гуляют вместе. Уже меньше как-то сворачивается, когда кошка его нюхает. Фырь-фырь-фырь-фырь-фырь. Ну, покажи мордушку и все. Говори всем пока-пока. До новых встреч. Не забывайте, скажи, подписаться на канал. У нас тут много животных и очень весело будет. Тык-тык-тык-тык. Все. Всем пока-пока.